привечном сиянии небивал, притворно нежно голосом слова дышащие, притворную любовью. Ты голову вкушил мне всяким взором. Государь, когда руки и слова не нас, а Деметрию при нас, то я прошу вас предоставить мне старинные Афинине на право. Она моя, и я ее судьбой располагать могу. Пусть выберет немедленно Деметрия. Тебе отец твой богом должен быть. Деметрий ведь достойный человек. Достойный Элизандр? Точно. Но он лишен родителя согласия на ваш союз. И ты должна предпочитать Деметрия. Я вас прошу, простите, государь. Не знаю я, откуда эта смелость, но я прошу сказать мне ваша светлость, что худшего грядущего ждет меня, когда женой Деметрия не будет. От общества навеки отлучения. Или смерть тогда должна избрать себя. Так я расти и жить. И умереть хочу одна, скорее, чем дам согласие я девственность свою отдать тому, кого душа всем сердцем отвергает. Подумай хорошенько. А когда настанет новолуние, в этот день навек соединюсь я с Ипполитой. Тогда и ты готова быть должна. Или умереть за неповиновение, или сделать то, что хочет твой отец. Ну, согласись же, Генри. Лизандр, ничтожь ты все претензии твои. Ты должен уступить моим правам. Ее отец так хочет. Любовь отца имеешь ты, Деметрий. Так и женись на нем, а Гермию оставь. Отецкий, она моя, и все свои права на ней я Деметрию вручаю. Но, государь, не так ли, как и он, и я богат и знаменит рождением. Я Гермию прекрасную любим, зачем же я права свои оставлю? Деметрий, да, я объявлю при нем. Не так давно он обольстил прекрасную Елену, и с тех пор душой Елены он овладел, и добрая Елена ему всем сердцем предана. Это ложь. Боготворит неверного. Признаюсь, дошли до меня такие слухи. Я намеревался с Деметрием об этом говорить. Но я забыл. Я сам был озабочен. Ты, Гермия, прекрасно готовься согласовать желание свои, желание родителя. Иначе закон Афин, который изменить не можем мы, произнесет свой суд и обречет тебя на заточение. Или на смерть. Или на смерть. Деметрия, иди за мной, идите. Я должен к вашей помощи прибегнуть, чтобы нужно все изготовить к свадьбе. Поговорим мы также и о том, что, собственно, касается вас. Мы следуем по долгу и желанию.